путешествие в прошлое. Ох, где был я вчера, не найду хоть убей, только помню, что стены с обоями, помню, Клавка была и подруга при ей. Целовался на кухне с обоими, а на утро я стал мне давай сообщать, что хозяйку ругал, всех хотел застращать, что я голым скакал, что я песни орал, а отец говорил, у меня генерал, а потом рвал рубаху и бил себя в грудь, говорил, будто все меня продали, и гостям говорят, не давал продыхнуть, донимал их плотными аккордами, а потом кончил пить, потому что устал, начал пол крушить, благородный хрусталь, лил на стены вино, а кофейный сервиз, растворивший окно, просто выбросил вниз, и меня не могли даже слово сказать, но потом потихоньку оправились, навалились гурьбой, стали руки вязать, а потом уже все позабавились, кто плевал мне в лицо, а кто водку лил в рот, а какой-то танцор бил ногами в живот, а молодая вдова, верность мужу храня, ведь живем одного, пожалела меня, и бледнел я на кухне разбитым лицом, делал вид, что пошел на попятную, развяжите, кричал, да и дело с концом, развязали, но вилки попрятали, тут вообще началось, не опишешь в словах, и откуда взялось столько силы в руках, я как раненый зверь напоследок чудил, выбил окна и дверь и балкон уронил. Ох, где был я вчера, не найду днем с огнем, только помню, что стены с обоями, и осталось лицо, и побои на нем, и куда теперь выйти с побоями, и если правда оно, ну хотя бы на треть, остается одно, только лечь помереть. Хорошо, что вдова все смогла пережить, пожалела меня и взяла к себе жить. Хорошо.